23-й региональный фестиваль солдатской патриотической песни «Афганский ветер» завершился в эти выходные. Посвящен он был нескольким событиям: Дню защитника Отечества, годовщине вывода советских войск из Афганистана, памяти фронтовых концертных бригад времен Великой Отечественной войны и жертв авиакатастрофы артистов ансамбля песни и пляски русской армии имени Александрова. Всю жизнь с песней. Репортаж Натальи Филимоновой. В зале Дворца молодежи свободных мест нет. Послушать солдатские песни собрались и тагильчане, и гости города. По традиции, перед началом конкурсной программы минутой молчания почтили всех, кто не вернулся домой с поля битвы. Каким было мощное вступление и та память, которая была обращена к нашим погибшим ребятам и, конечно же, тем артистам ансамбля Александрова, которые, к сожалению, ушли из жизни. Огромное, ребята, спасибо за это мощное вступление. На 23-й региональный фестиваль солдатской патриотической песни «Афганский ветер» приехали и ветераны, и молодежь. Россия, она так устроена, как и был устроен Советский Союз. Мы готовы встать на помощь любому, кто об этом нас попросит. И вот этот фестиваль, это, наверное, в первую очередь память. Всех искренне поздравляю с этим событием. Особые ощущения у каждого в этом зале. Нет равнодушных людей. Действительно, прав Валерий Георгиевич, в многообразной жизни нашего замечательно любимого города есть особый фестиваль, к которому у нас с вами особое трепетное отношение. Конкурс проходил по 7 номинациям: «Батяня», «Сын полка», «Роза ветров», «Боевой резерв», «Однополчане» и «Один в поле воин», «Золото погон». Пусть в Москве уже за 800, мы повек не состаримся с ней. Первое место среди взрослых участников завоевал Александр Гудач. 18 февраля, в день проведения фестиваля, отпраздновал и день рождения. Александр рассказывает всю жизнь с песней. Всю жизнь с песней, да. И в армии, и когда проходил срочную службу в воздушно-десантных войсках, всегда был запевалой в роте. Во-первых, это без гитары, это в строю песня. Бодрила нас, да, в строевой шаг отчетливо вышагивали. То есть, ну, естественно, свободные минуты, гитара, это всегда с нами вместе. В боевых командировках, когда служил в отряде милиции особого назначения, естественно, тоже так же она бодрила нас, то есть свободное от службы времени, там, несмотря там в окопе или там на блокпосту или еще где-то, то есть всегда присутствовала с нами гитара. А в этом году фестиваль посвящен нескольким событиям: 28-й годовщине вывода советских войск из Афганистана, Дню защитника Отечества, памяти фронтовых концертных бригад времен Великой Отечественной войны и жертв авиакатастрофы артистов ансамбля песни и пляски российской армии имени Александрова. Россия словно девочка с косами пшеничными, на платье цвета солнышка, поляны земляничные, ее глаза глубокие, как озера синие, моя ты синеокая, девочка Россия. Наталья Филимонова, Павел Соложнин. Новости Тагил ТВ.